Pom-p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 om
Да-да, я. Так, что ж, у нас новые скороговорки сегодня. Угу. Так, давайте сначала шуток мало. Нет, это слишком мало, вы чё? 40, от 33 до 44, 11 скороговорок. Я думаю, это нормально. А то, что он тут 5 скороговорок, нет, только даже 4, вообще не что. Да. Вашому паламареві, нашого паламаря, не перепаламарювати, стати наш паламар вашого паламаря, перепаламарить, перевипаламарить. Їхав, поки їхав, прокіп, мимо кіп, лише в сну би потрикав, по одних опаков паком, другого опаков паком, третього опаков паком. Був собі паламар, його діти паламаренята перепаламарилися. Кричав архип, архип охрип, не треба архипу кричати до хрипу. На полиці в коробниці, пів караваю поляниці, найди попри прокопані ворота, попри прокопу шині. Невеличка перепличка під полукіпка морозу підпайомкалась. Пилип, прилип, прилип, пилип, пилип, плач, пилип посіяв проса поспіла, пташки прилетіли, просо поїли. Побіля прокопа поляниці пекла, пиляв пилип поліна злип, притопив пилку пилип, пік біля кіп картоплю прокіп, прийшов прокіп, наляв окріп. Ходить перепол між полукіп... Ходить перепол між полукіпками зі своїми перепленятками. Да. Вашому паламареві, нашого паламаря, не перепаламарювати, стати наш паламар, вашого паламаря, перепаламарить, перевипаламарить. Їхав прокіп мимо кіп, личив снопи по три копи. Одна копа ковпаком, друга копа ковпаком, третя копа ковпаком. Був собі паламар, його діти паламаренята перепаламарилися. Кричав архип, архип охрип, не треба архипу кричати до хрипу. На полиці в коробниці пів караваю і поляниця. Не йди попри прокопові вороти, попри прокопишині. Попри прокопишині. Невеличка перепеличка піде полукіпка, морози піде падьомка ласі. Прилип, плаче, пилип посіяв просо, просо поспіло, пташки прилетіли, просо поїли. Побіля прокопу пляниці пекла. Пиляв пилип поліна залип, притопив пилку пилип. Пік біля кіп картоплю прокіп, прийшов прокіп, наляв покріп. Ходить перепол між полукіпками зі своїми переполенятками. Вашому паламареві нашого паламаря переполамарить, вашому паламареві нашого паламаря не переполамарювати, стати наш паламар вашого паламаря переполамарить, перевипаламарить. Їхав прокіп, мимо кіп, личив снопи по три копи, одного копаком, другого копаком, третього копаком. Був собі паламар, його діти паламаренята перепаламарилися. Кричав архип, архип охрип, не треба архипу кричати до хрипу. На полиці в коробниці пів по караваю і поляниця. Не йди попри прокопані ворота, попри прокопу шині. Невеличка перепличка під полукіпку, морози під падьомкались. Пилип, прилип, прилип, пилип, пилип, плач, пилип посіяв просо, просо прилетіло, просо поспіло. Пташки прилетіли, просо поїли. Побіля прокопу поляниці пекла. Поляв пилип поліна злип, притопив пилку пилип. Пік біля кіп картоплю прокіп, прийшов прокіп, наляв окріп. Ходить перепол між полукіпками зі своїми переполенятками. Вашому паламареві, нашого паламаря, не перепаламарювати, стати наш паламар, вашого паламаря, перепаламарить, перевипаламарить.
Їхав спрокіп, мимо кіп, лишив снопи по три копи, одне копа ковпаком, друге копа ковпаком, третє копа ковпаком. Був собі паламар. І годився паламаринята, коли паламарилися, кричав архип, архип, охрип, не треба архипу кричати до хрипу. На полиці в коробниці пів караваю і паляниці, повні попри прокопані ворота, попри прокопишені. Невеличка переколичка під полукіпкам рози підпайомкались. Пилип, прилип, прилип, пилип, пилип плаче, пилип посіяв проса, пташки прилетіли, проса поїли. Побіля прокопа паляниці пекла. Пік біля кіпка ретоплю прокіп, прийшов у прокіп, наляк окріп. Ходить перепол між полукіпками зі своїми переполонятками. Лег полиполі на ліпер, доки я ще говорив про ліпер, да? Вашому поломарі, він нашого поломаря, не переполомарювати, стати наш поломар вашого поломаря, переполомарить, перевиполомарить. Їхав прогиб мамаки, прилучив снова по три копа, одна копа ковпаком, друга копа ковпаком, третя копа ковпаком. Був собі поломар, його діти поломарнята, переполомарилися, кричав архип, архип, охрип, не треба архипу, кричати, кричати до хрипу. На полиці в коробниці пів крова і поляниця, не йди попри прокопані ворота, попри прокопи шині, невеличка перепличка під полуківком розпідпайомкалась, прилип, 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 пилип, пилип, плаче, пилип посіяв проса, проса поспіла, пташки прилетіли, проса поїли. Побіля прокопа поляниці пекла, пік біля кіп картоплі, пиляв пилип поліна зліп, притопив пилко пилип. І там пік біля кіп картоплю прокіп, прийшов прокіп, наляв окріп. Ходить перепол між полукіпками зі своїми переполенятками. Командир говорив про полковника, про полковницю, про полковника, про полковницю, про поручика, про поручицю, про подпоручика, про подпоручицю, про прапорщика, про прапорщицю, а про прапорщика, про прапорщицю, про прапорщика, про прапорщицю, промовчав. Командир говорив про полковника, про полковницю, про полковника, про полковницю, про поручика, про поручицю, про подпоручика, про поручицю, про прапорщика, про прапорщицю, про прапорщика, про прапорщицю, промовчав. Командир говорив про полковника, про полковницю, про подполковника, про подполковницю, про поручика, про поручицю, про подпоручика, про подпоручицю, про прапорщика, про прапорщицю, про прапорщика, про прапорщицю, промовчав. Командир говорив про полковника, про полковницю, про полковника, про полковницю, про поручика, про поручицю, про подпоручика, про подпоручицю, про прапорщика, про прапорщика, про прапорщицю, про прапорщика, про прапорщицю, промовчав. В четверг, 4 числа, в 4 с четвертью часа лигурийский регулировщик регулировал в Лигурии пока 33 корабля. Лавировали, лавировали, так и не вылавировали. И потом протокол, про протокол, протокол он запротоколировал, как интервьюером, интервьюируем, лигурийский регулировщик, речисто, да нечисто, рапортовал, да рапортовал, да рапортовал. Да так зарапортовался, праздно пропогонившегося повода, что дабы инцидент не стал претендентом на судебный прецедент, лигурийский регулировщик акклиматизировался в неконституционном Константинополе, где хохлатые хохотушки хохотом хохотали и кричали турки, которые начерно опорен трубкой, не кури только трубку, купил лучше кипик, лучше пить кипу купи, а то приедет бомбардир из Барденбурга, бомбами же бомбардируют, за то, что некогда чернорыло у него пол двора рылом из рыл, вырыл и подрыл. Но на самом деле турка не был в деле, да и Клара Королев в то время приглашали, пока Карл у Клары Королев и Крал, за что Клара украла, украла Клоранды, которым были дегодником вдовы Варвары, до этих пор дрова воровали. Но грех не смех не ложить в грех, а Кларе с Каралом мраки все раки шумели в драке. Уже не до бомбардира воровала, не до дегодников и вдовы, не до дегодников детей. А рассердившаяся вдова убрала в сарай дрова. Раз дрова, два дрова, три дрова. Не уместились все дрова. И два дровосека, два дровокола, дроворуба для разочувствовавшейся Варвары выдворили дрова в ширь, дрова обратно во дворе на двор. Цапля чахла, цапля сохла, цапля сдохла. Цыпленок же цапля цепко цеплялся за цепь.
молодец против ФС, против малыша самого отца, который носит все на синем сане, потом взять синкой, сынкой, санкой, на сумке, санкой, сколько сынков, бог синькова, всех игрок. А Сашка только... Не только Сашка, только, а Сашка только шапки шишки шип, по шоссе Саша пошел, Саша нашел. Сынка же Сашка на подружка, шла по шоссе и стала сушка, да при том у сынки вертушки, в борту еще три ватарушки. Аккуратно, медовик, но едем медовик, а сынки есть ватарушками, во рту пономарев, перепономарит, перевый пономарит. Жужжит, как жужжелится, жужжит, да кружится, была упрала, бруна лавра, набрала, повертла лавру, набрала лавру, навряд. Что вахмистер, совахмистерший, размистер, соратмистерший, уже ужато уезжает жато, а у него высокопоставленный гость, у него старость, и вскоре опять пять ребят съели пять и пять, получить чуть-чуть варенка чечевицы без очерботочины, да, притом 1666 пирогов с творогом и сыворотки из простокваши, а в всем этом колокола звонным раззванивали. Так что же касательно Зальцбургский, без перспективняк из подбрания транспортера констатировал, как все колокола не переколоколовать, не перевыколоколовать, так и все скороговорки не перескороговорить, не перевыскороговорить. Но пытка не пытка. Жидко жужжится, была у колокола давно. Командир говорил про полковника, про полковника. А только это. В четверг 4 числа в 450 олигарийский регулировщик регулировал Григорий. Пока 33 корабля. А потом делал Григорий, так и не было Григорий. И потом протокол про протокол. Протокол он запротоколировал, как интервьюером интервьюируемый. Олигарийский регулировщик. Речисто, да нечисто рапортовал. Дорапортовал. Так зарапортовался по разным погоде, в своей погоде, что там был инцидент. Не стал претендентом на судебный прецедент, лигурийский регулировщик акклиматизировался в некоссоциационном Константинополе, где хаты хохотушки хохотом хохотали, и кочельтурки, который нажерно обкурен трубкой, не кури только трубку, купи лучше кирпик, лучше пить не покупи, а там придет бомбардир из Бранденбурга, бомбами забомбардируют, за то, что Николай Чернорыл, у него пол два рыла на зарыл, курил и подрыл. На самом деле турка не был в деле, да и Клара Королев формил кровосклару, у Клары Королева кровосклару, что Клара у Карла украла корнет. И потом вот придет от него водовые варвары, на этих пор дрова воровали. Мы говорим, ты снег не успели. Хлая с кровом враки, сараки шмели враки. Тут не домбардировали было, не дойдет никого в дому, не дойдет никого в детей. А рассердившаяся вдова убрала в сарай дрова. Раз, два, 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 три дрова. Они устили все дрова, и два дрова сякала. Дракула дроворуба для рассюствовавшейся варвары выдворили дрова. Все дрова обратно во дворе на двор. Цапля чакла, цапля стопла, цапля сдопла. Цыпленок же цапля цепка цеплялся за цепь. Молодец против овец, против масса, смарта, который носится на снег сани. Ну, за синька, сумки, санки, насынка, санки, сколько синьку, бог, синьку, лоб, все сугроб. А только Сашка шапки, шишки, шип, по шоссе Саша пошел. Саша на шоссе Саша нашел. Сынка же Сашки на подружке шла по шоссе с Сашкой, да притом у Сынки вертушки, во рту еще три вертушки, аккуратно медовик, не довыкай, Сынки с подружками во рту понамаря, перепонамарит, перевыпь понамарит, жизнь взвелится, уже докружится, бы была лавра, наврала, и лавра, махала лавра на вертушку, сквакнется с Сашей, уже поставленный гость, не остается, в неконституционном Константинополе, где хохотушки хохотом хохотали,
И когда я себе руки, то я начал на обходе трубки. И курил, курил, трубку купил, чеки купил, курсупейки покупил. А то приедет бомбардир из Бранденбурга, бомбами забомбардируют, за то, что некто себя нарыл, у него пол двора рылом изрыл, вырыл и подрыл. Но на самом деле Цурка не был в деле, и Клара Кораля в то время крала стерву. Какая у Клары Кораля крал, за что Клара украла, украла кларнет. И потом потом идти быть головы барабаны, два этих мура держала в барабане. Но грех не смехнула же тварях, а Клара стала в мраке стирать, я сумею в зраке. Вот они за бомбардиром барабана, и не бегать никого давай, и не бегать никого людей. А раз и все равно... Не ушай сам дела, убрала в сарай дрова, раз дрова, два дрова, три дрова, не увестись у всех дрова, или два дрова сека, два дрова пола, дрова руба, две разы чубы сыт волосы из целого рвары, выдворили дрова в шир, дрова обратно, вот двойной лоб, где цапля чахла, цапля сохла, цапля сдохла. Цыпленок же цапли цепко цеплялся за цепь. Молодец против овец, а против молодца сама овца, который носит цель на синем сане, потом жили синка сонки и санки на санках, санки коп, санку боксит, синку лоб. Все зубы была санка, а Сашка, то только Сашка шапка чистит шип, после Сашки пошел, совершенно шоссе Сашку нашел. Сонка же Сашкина подружка, жила по шоссе и стала сушку. Но при том у Санки братушки, братуйся, три батрушки. Аккурат, медовик, но и за медовик, а Санки их батрушками во рту, пономарят или пономарит, первый пономарит. Ружи как жужелица, ружи да кружится, была у Фрэлла, Фрэлла лавра не брала, пойдет к лавру, но Фрэлла лавру не верст. Вахмистер с вахмистерхой, вотмистер с вотмистер. У уза ужата, у езей жата, а у него музыка поставленный гость. У нас тиростик с полуэкать, с полчетверти четверен косителицы ниже, чем лоточины. Для 1666 пирогов с творогом из сыворотки из-под простокваши, а в том о том колокола, колокола звонного раззванивает, и так что же Константин Зальцбургский без перспективняк из подбрали транспортера процитировал. Так все колокольни, перекал палатни, перелука палатик, а все скайголотки, не будет скай говорить, не пыровой скай говорить. Но попытка не пытка. В четверг 4 числа в 4 света чудеса Лигурийский регулировщик регулировал в Лигурии. Пока 33 кровля лавировала первую, да так и не вырвали. Потом протокол про протокол, протокол запротоколировал. Как интервьюером интервьюируем, Лигурийский регулировщик кричит, да нечисто рапортовал, рапортовал, рапортовал. Да так зарапортовался в размокропогодившуюся, откуда что прецедент не стал предметом, судебный прецедент. Лигурийский регулировщик акклиматизировался в неконституционном Константинополе. Где хохлаты и хохотушки, хохотом хохотали, кричали трубки, которые начали на обходе трубкой. Не бери друг другу, бутылочка в люк, шапки кип копия, то придет бомбардир, сразу бурок бомбы из бомбардиру, за то, что на чернорыл, у него пол двора рыл, он зарыл, был вырыл и подрыл. На самом деле трубка не был видел, и Клара Клев, так мне казалось, Карри. Когда Карл у Клары Карл украл, же Клара украла, украл варны, то потом вы видите, как это выбор вары, два этих вора ворвали. Но грех не смех не ложит, приехал Клара с Карлом Раки в Саракиш, и говорит, вот они до бомбардира вана было, не надюгать никого этого, не надюгать никого людей. Рассердившаяся дрова украла себе дрова, разорвала дрова, не дрова, не вынесли себе дрова, когда рассекла, когда прохлала до поруба, для рассюстовавшиеся варвары выдобрили дрова, все дрова обратно, дворяной двор. Где цапля чахла, цапля сохла, цапля сдохла, цыпленок же цапли цепка цеплялся за цепь. Молодец, противоречится против молодца сама овца, когда носит сына синие сани, но частенько сонка сонка на санках, сам не свет, только вовсе не клоп, сердце гроб. Только Сашка шапки шишки сшиб, по шоссе Саша пошел, Саша на шоссе Саша нашел. Сонька же Сашкина подружка шла по шоссе, сатал слушка, да при том Соньке верхушки во рту еще три ватрушки. А брат медовик, но не медовик, а Сонька с ватрушками во рту пономаря, перепономарит, перевы пономарит. Жить как жужелица, жужжи докружится, была украла, лавра на урла, берегла, направила лавра на бред. Что вахмистер с вахмистершей, вахмистер с вахмистершей, уже ужат, уезжает жата. А у него высокопоставленный гость, у него трое скорее пять ребят, или пять опят, с полчетверти, четверенка, чечевицы, весь широточный, это 1666 перегул с творогом и сыворотки, и свой простокваш, а всем этом колокола колокола звон развалил. Так что даже Константин Дальцбургский, без перспективных, из того бронетранспортера, консерировал, все колокола не переколоколоть, не привыкоколоть, так и все скороговорки не перескороговорить, не превыскороговорить, ни попытка, ни пытка.
Командир говорил про полковника, про полковницу, про полковника, про полковницу, про поручика, про поручицу, про поручика, про поручицу, про поручика, про поручицу, про поручика, про поручицу, про молчал. Командир говорил про полковника, про полковницу, про полковника, про полковницу, про поручика, про поручицу, про поручика, про поручицу, про прапорщика, про прапорщицу, про прапорщика, про прапорщицу, про молчал. Командир говорил про полковника, про полковницу, про подполковника, про подполковницу, про поручика, про поручицу, про подпоручика, про подпоручицу, про подпрапорщика, про подпрапорщицу, про подпрапорщика, про подпрапорщицу, промолчал. Командир говорил про полковника, про полковницу, про подполковника, про полковницу, про поручика, про поручицу, про поручика, про поручицу, про прапорщика, про прапорщицу, про подпрапорщика, про подпрапорщицу, промолчал. Вашому поломареві нашого поломаря не приполомарювати стати, наш поломар вашого поломаря приполомарить перебив поломарить. Їхав прохід мумоки, полічив снопи по три копа, одна копа копаком, друга копа копаком, третя копа копаком. Був собі поломар, його діти поломаренята приполомарилися. Кричав прохід по арту похрип, не зараз арту покричати до хрипу. На полиці в кормиці плітів пів корова і поляниця. Не рів був при прокопі в ворот, або при прокопі шині. Невеличка привеличка під полохівком раз підпадьомкалась. Прилип, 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 плач, прилип, посів, просто, просто поспіло, пташки прилетіли, просто поїли. Пік побіля покопу пляниці вивала, пік біля кіп картоплю, полях полив полуна, заліп, придобив полку полив. Пік біля кіп картоплю прокіпнув, прийшов прокіп, наляг окріп. І останнє, це там... по дереву, что-то или про какого-то ходить параплов. Да. Ходить параплов ниже полукипкам и за своими параплонятками. Вашому поломарю, нашого поломаря переполомарювати, стати нашим поломар, вашого поломаря переполомарить, перевиполомарить. Їхав прохід мумаки, підлиців знову по три копа, одна копа копаком, друга копа копаком, третя копа копаком. Був собі поломар, його діти поломарнята переполомарилися, кричав архіпо хрипу. Охрип, не треба архіпу кричати до хрипу. На полиці в коловниці, яких переваю поляниця, не йди попри прокопу його ворота, попри прокопу шині. Невеличка пропличка під полотіпком раз під подонкою, Поляв полип поліна злип, протопив полку полип. Пік біля кіп картоплю прохіп, протопив полип. Пік біля кіп картоплю прохіп, прийшов прохіп, наляв окріп. Ходить перевал між полоківками зі самими переполонятками. Вашому паломареві, нашого паломаря, не переполомарювати стати, наш паломар вашого паломаря переполомарить, не перевиполомарить. Їхав з прохід мимо кіп, лицю снопа по черекопа, одна купа ковпаком, друга купа ковпаком, третя купа ковпаком. Був собі паломар, я хотів, що паломарювати переполомарилися. Кричав архип, охрип, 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 не треба архипу, кричати до хрипу. На полиці в коробниці пів короба і поляниця. Не йди по прокопу і ворота, по прокопу шині. Невеличка прополичка пів полотипком вже підпідонкалась. Пилип, прилип, прилип, пилип, пилип, плаче, пилип посіяв спроса, просто поспіло, пташки долетіли, просто поїли. Побіля прокопа поляниці пекла. Пиляв полип поління злу, прилипив полку пилипа. Пік біля пік. Картоплю прокип, прийшов прокип, мляв у кліп, ходить перепал між полотівками зі своїми переполонячками. На вашому поломареві нашого поломаря не переполомарюватися, то наш поломар вашого поломаря переполомарить, перевиполомарить. Їхав прокип мумаки, полишив знову потрібно одного поковпаком, другого поковпаком, третього поковпаком. Був собі поломар, його діти поломарнята переполомарилися.
Архип не треба, Архипу кричати до Хрипу. На полиці в пробниці півкривавій поляниця. Не дивно про прокопові ворота, попри прокопи шині. Невеличка приплучка під полуфіком просто підпадьомкались. Просто поїли. Ой-ой-ой, низкий уровень заряда. Да ты что, дай мне договорить. Тихо, закрыть. Сколько? 7. Пік біля Прокопа Поляниці побіля Прокопа Поляниці пекла. Полів пилип, полі назли, перетопив пилипа пилип. Пік біля кіп картопля прокріп, прийшов прокіп, наляв покріп. Все, щоб воно сохранилось, всім пока.